вилучення в команді «Маяк» перший сьогодні. Я навіть Перше вилучення в, а в команді «Маяк». Два один по вилученням. Два у Тіраса, одного «Маяка». Сергій Русаков. Хвилина 30. І хвилина 50 до кінця третього періоду. В більшості, вперше в, в більшості, Тірас. І поступається одну шайбу. Одной шайбой. Три-4. Владимир, давидюк шайф. П'ять шесть секунд в меншості. Может братаря меняют. но ну, что-то надо менять, полностью менять. Хвилина. Хвилина, one минес, до конца третьего периода. Ну как сталкивался друг с другом и помылка? Ну что? Ну это вылучение опять же. Ну это что-то такое нежбы. Сумбур пошел. 46 секунд. Отложенный штраф. Шайба у маяка. Ничего не происходит со стороны Чируса. Потому что надо отбирать шайбу сейчас. Шайб. Для того, чтобы... 28 секунд. 7 секунд до выхода. 6, 5, 4. Да, тут сейчас аккуратно, Сережа, 0. 2. В полном складе маяк. Еще отложенный штраф. 14 секунд. Ну, доиграли вообще. 10 секунд. Подножка у Тираса Руслан Начинашка. Третье вылучение. 3-1 по вылучению. Ну, и на этом 10 секунд. Спасут? Нет. Сомнения есть. А счастье было рядом. Так напишут завтра газеты футбол, хоккей. Страсти в болевальниках. И спортивные новины Винничины.